видеообзоре мы представляем печь-костер Relax 18. Объемом от 14 до 18 кубических метров. Парные для данной печи у нас предназначены. Эта печь обладает зольником для удобного сброса золы и его выкидывания. Колосником. Чугунным колосником, обращаем внимание. У многих производителей печей колосник металлический. Потом, что у нас в данной печи есть? Смотрим. Дверка. Дверка у нас большая, стеклянная, хороший обзор огня. С логотипом костер, тоже красивый логотип. Да, с стеклом 45 сантиметров по диагонали. Эта дверка имеет возможность открываться, как тоже обращаем эту особенность. У многих производителей большие дверки открываются только в одну сторону, а у данного производителя дверка может открываться как в правую, так и в левую сторону, только стоит переставить вот эти штифты с одной стороны на другую. Снаружи у нас портал у печи. Выполнен красиво, декоративно. Он закрывать будет щели, которые у нас будет между туннелем и стенкой. Сверху мы на печи, что мы видим? Каменку. Каменка закладывается у нас 60 килограмм камней. То есть довольно-таки большая каменка. Развитый конвекционный кожух, который позволяет очень быстро нагнать парной температуру. Камера вторичного дожига газов. Предназначена для дожига газов, которые выделяются при горении дров. Внутри в камере вторичного дожига газа мы видим пластину для дожига газов. Сама камера выполнена вогнутой вовнутрь из нержавеющей стали снаружи. И снаружи вообще из нержавеющей стали верхняя часть камеры. Эта нержавеющая сталь позволяет в воде очень долго задерживаться на ней и выкипать и давать хороший мелкодисперсный пар. В отличие, допустим, от вот таких печей, где вторичная камера у нас поката, и вода будет с нее сливаться и вытекать дальше туда, на пол. Вот. Во вторичную камеру, данная вторичная камера является полноценной, потому что здесь происходит полноценный дождь вторичного газа. В нее добавляется воздух по вон тому каналу из нержавеющей стали. Да. Воздух туда заходит, попадает из зольного ящика напрямую. Здесь получается, что когда воздух попадает в вторичную камеру дожига, и включается дожиг. Если воздух не будет попадать, то дожига не будет происходить.